Я хочу пригласить нашего следующего гостя, спикера. Это руководитель культурно-этнографического центра Удум-Пазар Капусы Диляра Ханум Якубова. Hoş geldin. Ассаляму алейкум. Я, скорее всего, представляю вам сейчас некий философский парусник, который плывет по просторам. Он очень локальный, но, наверное, такой же локальный, как и локален наш Крым. Он локален, он очень медленный, он очень своеобразный, и, я надеюсь, глубокий. Бизнесом как таковым мы занимаемся, бизнесу, по сути, как таковому лет 30 максимум, и он в разные периоды был разный. У него был и период романтизма, и такой, наверное, очень прагматичный период, который наступает сейчас. И требования к бизнесу 30 лет тому назад, это были одни требования, а требования к бизнесу сейчас, они в большинстве своих каких-то вызовов совершенно другие. Поэтому то, чем мы начали заниматься 30 лет тому назад, это было, скорее всего, некая миссия, которая каким-то образом была возложена на нас. И мы по наитию какому-то двигались в этом направлении. И первое, у нас был другой бизнес, и когда мы приступили к восстановлению исторических ворот Удун-Базар Хапысы, это нас прям завлекло очень мощно, очень серьезно, очень глубоко, и воздало нам значительно больше, чем вобрало. И тогда у нас, я там часть такой достаточно большой команды, но, возможно, видимая часть этой команды. Моей задачей спустя годы и годы работы в этом проекте это было обустройство, создание управленческой структуры и, наверное, эстетика этого бизнеса. И мне кажется, что есть два пути, которые ведут к успеху. Это какое-то душевное, сердечное устремление и мощный разум. И по какому пути бы ты ни двигался в этом направлении, если ты будешь настойчив, ты к вершине, как мне кажется, возможно, доберешься. Либо нужны мощные знания, либо нужно очень большое желание. И вообще, мне кажется, бизнес, как и многие другие сферы, самое главное в нем – это увлеченность то, чем ты занимаешься. Просто мощно генерировать энергию своего увлечения и двигать его вперед. В нашем случае это, скорее всего, было движение от сердца. Сейчас, уже оборачиваясь назад, я думаю, что больших знаний не было, хотя сегодня мы понимаем, что знания и гибкость ума – это тоже разные вещи. И вот, вернувшись к этому, я хочу сказать, что моя точка зрения вчерашняя и сегодняшняя несколько тоже отличительная. Вот когда воспитывали и наши родители нас, это было первое поколение людей, которые после депортации воспитывали своих детей, их очень важное желание было дать образование. И интеллектуальная такая прослойка, она была достаточно плотной. Образованность – это был синоним того, что наши дети будут жить лучше, они, возможно, станут равными среди равных. Сегодняшний же день, он приносит другие вызовы, и мы должны быть к ним готовы, ибо только образование не дает всего, чего мы хотим достичь сегодня. И сегодняшнее поколение, оно уже не нацелено на то, чтобы получить профессию на всю оставшуюся жизнь. Они в течение жизни будут вынуждены 5-6 раз менять свои профессии. И гибкость ума, и умение найти себя и потом бить в одну точку очень важны. То есть если в нашей молодости мы получали образование, а потом искали себя, то сейчас очень важно сначала найти самого себя, не потерять желание учиться, найти самого себя, а потом бить в эту точку, которая тебе ближе. И это, наверное, идет несколько наперекор вузам, которые у нас есть, усложняет их работу. Но тем не менее, когда человек бьет в эту точку, поймав ее, он увлеченный, а увлечение ведет в определенной степени к успеху. И вот когда нам предоставилась возможность, и нам сказали, а вот там есть где-то вашего периода камни, возьмите, и может быть, вы что-то построите, мы преференции дадим вам там землю вокруг. И мы приступили к этому строительству, и долгих 4 года собирали старые камни.
ибо действительно из камней прошлого строятся ступени в будущее. Мы сами не знали, что мы делаем, но раз мне кажется, что просто что-то вело нас в этом направлении, потому что как-то я очень хорошо помню, в Министерство экономики Крыма приехал эксперт из Голландии, и нужно было показать что-то татарское, и ее привезли к нам. И я вот в этих совершенно пустых стенах недостроенных ворот с увлечением рассказывала, что у нас будет. А она мне задает вопрос, а сколько будет стоить билет в ваш музей, когда вы его построите? И я не знала ответа на этот вопрос. Она мне говорила, я ей говорю, вы знаете, вероятно всего недорого, потому что нам очень хочется, чтобы к нам приходили. Она говорит, а вы просчитывали амортизацию, насколько быстро оно... И я не знала ни один ответ на ее вопросы. Я чувствовала себя первоклассником рядом с вузовским преподавателем. И только то, что я стою на своей земле, позволяло мне прям стоять, улыбаться и не отвечать на некоторые ее вопросы. И сегодня я думаю, что если бы тогда я подумала над теми вопросами, которые она задала, и двигалась по тем алгоритмам, которые прошли они давным-давно, то, наверное, мы не двинулись бы вперед, потому что, просчитав все, мы подумали, нет, наверное, это вообще невозможно. Что двигало вперед? Двигало вперед то, что потом двигало дальше и дальше и дальше. И выкристаллизовалось позже. Вот, то есть сейчас я вам говорю то, что мне с этих вот позиций пройденных лет, наверное, понятно. А тогда не было понятно, мы просто двигались. Сейчас мне кажется, что двигала вперед любовь к своим корням. Потому что мы понимали, что кроме нас этого никто не сделает, нам это не подарит ни одно государство, у нас нет своей государственности. У нас нет каких-то преференций, которые нам будут даны, и мы сами должны это делать. И это вбирало все деньги, которые мы зарабатывали в других бизнесах. Потому что на момент, когда мы восстановили эти ворота, и сумма, которую мы потратили, она была очень значительная, и мы не делали это для того, чтобы потом зарабатывать деньги. Но как бы вот это наитие, о котором я говорю, оно, видимо, имело и свои планы. И вот у нас ворота находились на 3 условных уровнях. Первый уровень – это были камни конца 15 века, которые волей судьбы сохранились в стене хлебзаводской, которую замуровали и сделали ее стены. И со следующей стороны был хлебзавод. Позже мы отдали на биохимический анализ этих камней, которые подтвердили их временную принадлежность. Позже мы расставили стекляшки, потому что на хлебзаводе тестокатальные такие станки постоянно содрогали эти стены, не раздвигаются ли эти камни. И многое-многое было позже. Но первое, с чего мы начали, мы просто на абсолютные участки земли, где проходила дорога и не было ничего, начали проводить изыскательские работы, нашли археолога, привлекли его. И нашли человека, который помог нам не только любить нашу землю, абстрактно любить, потому что, когда ты любишь своих родителей, ты не знаешь, ты просто любишь, ты родился у этих родителей. Он нас помог еще и знать, кто твои родители. И мы там нашли первичный фундамент, вторичный фундамент. Ворота горели в 1663 году и перестраивались. Привлекли целую кучу людей, которые знали что-то о нашей истории, и мы познавали себя. То есть вот эти 4 года восстановления ворот, это было возвращение к своим корням, которое позже дало нам очень много знакомства с очень интересными людьми. Я думаю, что мы не стеснялись говорить, что мы не знаем. Мы не стеснялись говорить, что вот это мы не знаем, как подскажите. И вот эта любовь, умению учиться, она была очень важна. И я думаю, что это еще один двигатель в бизнесе. Не стесняться говорить, что я не знаю, и черпать знания у тех, кто знает лучше тебя, если они вызывают твое уважение. Вы знаете, есть такой нейролингвист Татьяна Черниговская, которая изучает и мозг человека, и соединяет лингвистику и биологию. И она как-то говорила, что знание – это… У меня есть коллега из Англии, который мне говорил, что раньше, получая знания, я как бы заныривал в глубины и как будто бы находил жемчуг, и я так гордился этому. Поэтому знания нашей молодости – это глубокие знания. Мы искали в каких-то книгах, они тоже были разные.
сегодняшняя молодежь сталкивается с другими проблемами. Жизнь очень поверхностна. Давая нам информацию, очень мощную информацию, она не всегда ее достоверной дает. То есть ты можешь получить информацию, но ты не можешь быть уверен, что она пользователями, которые лайкают, и искусственным продвижением вкладывают в твою голову те знания, которые не являются истинной. Поэтому тут тоже очень важно быть не серфингистом, а иной раз водолазом. И я думаю, что нашей молодежи гораздо сложнее. Иногда нам кажется, что мы вернулись. Нашим родителям надо было просто выжить и вернуться сюда. Нам надо было вжиться в эту землю. А наши дети вроде бы как живут на своей земле. На самом деле вся молодежь будет сталкиваться с другими сложностями. Не менее сложными, а иной раз, может быть, более сложными, в которых им надо тоже преодолевать. Да, они сталкиваются с теми информационными технологиями, с теми знаниями, которых не было у нас, с теми вызовами, которыми не было у нас, и с теми искусами, которые не было у нас. А один из них – это желание стремиться учиться и уезжать. Потому что, может быть, это мое личное такое понимание, что все, кто отсюда уезжает, они с меньшей вероятностью возвращаются. И я не имею никаких претензий к тем, кто уезжает, но мне это больно всегда. Каждый, кто уезжает, это как будто человек из моей семьи уходит в большую жизнь, и я его могу больше не увидеть. Но это те вызовы, которые есть у молодежи. Но я хочу сказать, что и возможностей очень много. Посмотрите, у нас сегодня есть некие бизнесы. И если есть бизнес, который очень активно подвергается сейчас поглощению, есть и те бизнесы, которые очень сложно поглотить. Этнография, мы ее несем в своих генах, в своих ощущениях. И лучше всего в этнобизнесе не сможет двигаться никто, кроме как представители этого бизнеса. Сами не ведая того, мы, в общем, выбрали ту стезю, которая оказалась свободной, ибо есть сегодня маркетинговые войны, их общеизвестно 4, а одна из них оказалась фронтальной войной, маркетинговой фронтальной войной. То есть ты выходишь на тот путь, на который не выходит никто, завоевываешь его и становишься так ярко, чтобы никому повадно не было вокруг встать. Вот это выступление, оно мудрое, назидательное, и оно очень полезно здесь всем, прежде всего молодым. Вы сказали, да, правильно, старшему поколению было тяжело, но и молодое поколение сегодня перед вызовом глобализации. Очень есть локальные проблемы, есть глобальные проблемы, проблемы ассимиляции. Вы так искусно зацепили все, что можно, и дали еще такие четкие советы, пусть кратко, о подходах, о маркетинге. Сағолыңыз. Да, я просто хотела резюмируя сказать еще одну вещь. Вы понимаете, бизнес построить, может быть, нужен такой Аллаху колае, да, вот какая-то миссия, какое-то благословение Божие, чтобы ты на эту, но просто создать его, открыть магазин легко, трудно держать всегда его двери открытыми. А это управление, знания, знания и знания, учеба и учеба. Это очень важно поглощать знания тех, которые ты можешь поглотить. Невозможно там знать совершенно все, но посещать какие-то тренинги, выбирать те знания, которые дают кто-то, и двигаться семимильными шагами вперед, учитывая онлайн, современные технологии, это очень важный фактор, который вот следующему поколению надо принимать. Сағ болыңыз. Çok sağ olunuz.